Здравствуйте, дорогие друзья и гости канала, мы всем вам очень рады. Как всегда в своих видео мы что-то ремонтируем. В этот раз мы отремонтируем крышу на угольном сарае. А еще мы приготовим вкусную и ароматную курочку в казане. Подготовим место для угля. Поработаем в цветнике, где насладимся яркими красками осенних цветов. Посадим ремонтантную малину и сделаем много разных домашних дел. Приглашаем вас насладиться яркими кадрами позитивной дачной жизни. Всем приятного просмотра! Сегодня займемся посадкой малины. Как видите, один рядочек мы уже сделали. А сегодня мне мой друг еще передал несколько таких хороших саженцев. Может быть 10, может больше. И тоже постараемся сделать рядочек или два. Посмотрим, посчитаем, сколько их там штук. Вот. Между рядами сделаем чуть больше метра. Так будет больше солнца для малины и будет удобнее собирать и за ней ухаживать. В общем, примерно получается штук по 10 на каждый рядок. Провожу шланг в дом через окно. Как здорово, что благодаря своей эластичности он не перегибается, поэтому я без проблем смогу набрать воду в свою машинку, объем у которой не маленький, на одну стирку 7 ведер воды, плюс столько же на ополаскивание. Хорошо, что на прошлой неделе мы приобрели навоз, поэтому сейчас можно им хорошо удобрить землю, чтобы малина хорошо принялась. Альфуша, ты будешь помогать мне? Опять? Помощница моя. Только малину не выкапывай. У большинства дачников есть такой закон. Все, что не нужно дома, а выкинуть жалко, вывозится на дачу. Мы тоже живем по этому закону. Не поверите, но все предметы находят здесь свое место, и без них никак. Вот как эта стиральная машинка, а также постельное белье и многое другое. Не побоюсь спросить у вас, мои дорогие зрители, а как у вас с этим обстоит дело? Обязательно об этом напишите в своих комментариях. Как вы знаете, мы очень любим читать ваши комментарии, стараемся отвечать на них лично, либо отвечаем на ваши вопросы в видео. И, пользуясь случаем, хотим поблагодарить вас, дорогие наши зрители, за ваши полезные советы, за ваши искренние пожелания. Вы даже не представляете, как мы вдохновляемся на съемку нового видео после прочтения ваших комментариев. Если честно, порой хочется отдохнуть или снять обычное простое видео, но знаем, что вам полюбился именно этот формат, а он требует немало сил, терпения. В общем, все это ради вас, наши дорогие зрители. Такая странная погода меняется буквально с каждым днем у нас. На днях только был мороз. Даже можете увидеть, как побило вот малинку. Наполовину желтая, наполовину красная. И такой вкус, как будто маринованная какая-то она.
Немного ближе малину покажу. Вот смотрите, она словно малина альбинос. Да, такая белая, очень бледненькая. Ну, там, где больше солнышка, есть и покраснее. И, вероятнее всего, повкуснее. Кушать можно. Не знаю, что с ней дальше будет, дозреет, не дозреет. Ну, а сегодня, видите, да, уже хожу в футболке. Наверное, градусов 17-18 на улице. Вообще хорошо. Вчера малинку посадили, но сегодня ее подвяжем, чтобы она и росла ровнее, и чтобы ветра ее не поломали. Пока в этом году возьмем такую проволоку, катанку, на нее подвяжем, а в следующем году, если приобретем столбы помощнее, то перевяжем ее заново. Ну что, посадили 2 рядочка малины. Надеемся, что хотя бы процентов 50, может 70 приживется. И уже через год-два будем ждать хороший урожай. Ну а здесь я разжигаю костер, я буду готовить курицу с овощами по рецепту, который увидела недавно в интернете. Я не знала, получится ли у меня приготовление этого блюда, но оно выглядело настолько аппетитным и легким в приготовлении, что решила все-таки попробовать и приготовить. Курицу я не мариновала, а лишь слегка натерла специями и солью. Из овощей у меня были лук, морковь, кабачок и картофель. Я их заранее почистила и крупно порезала. Еще на днях заказали уголь. Не знаем, правда, сколько его будут везти. Говорят, может и месяц, и больше придется ждать. Но это все равно хорошо, что нужно ждать, потому что мы заказанную щебенку много не использовали. И негде уголь теперь высыпать. Поэтому надо будет немножко ее отгорнуть в сторону. И когда машина приедет, уголь высыпят уже ближе к калитке. И тогда можно будет удобно заносить в угольник. Кто-то из вас спрашивал, не жалко ли мне посуду, которая выпачкивается сажей от костра. На то отвечу, что нет, не жалко. Для приготовления на костре я использую не всю свою посуду, а только лишь этот казан, одну сковороду и одну кастрюлю. Ну а сейчас я ставлю казан на огонь, наливаю в него растительное масло и даю ему хорошо нагреться. А пока оно нагревается, схожу проведаю Рому. Еще у нас сегодня нашествие божьих коровок. Вообще весь забор облеплен. Если вам видно на мне, вот. А ну, Виколечка, покажи. Глянь. Раз сидит, и вон. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ну, десятки, даже больше. Это не вокруг летают. Потеплело, да? А покажи, какие разные. Смотри. Несколько видов. Как в игре Супер Марио. Такой цвет интересный. Вот здесь. Ничего себе нашествие, ты весь в коровках. Ну это хорошо, это лучше, чем в мухах, правда? Интересно. Нашествие мух было, теперь божья коровка. И на тебя, да, села? Да, я тоже тут вся в коровках. Вообще. А забор, глянь. Видно, он от солнца нагревается, им тепленько. Может, даже в какой-то второй брачный сезон у них.
Отгребли щебенку, но теперь пойдем приготовим место в самом угольнике для угля. Для этого масочку приготовил, потому что там сейчас будет как в шахте. Есть два варианта, как заносить уголь в угольник. Это либо в окно, либо заходить по ступенькам в сам сарай и там уже высыпать. Ну, конечно, в окно будет в разы легче это делать, поэтому сейчас тот уголь, который остался с прошлого года, нужно от окна передвинуть в конец угольника. Это будем делать лопатами. И теперь, когда масло уже хорошо нагрелось, погружаю в него курицу. Дрова хорошо прогорели, но чтобы наша курица не сгорела, я через каждые 3-5 минут переворачиваю ее с одной стороны на другую. И за всем этим процессом следит альфа-контроль. Вот так примерно идет работа. Сейчас быстренько этот уголь перебросаем. Конечно, это в разы легче, чем в шахте. Когда я работал, например, было 42 градуса, представьте, на глубине 960 метров, и воздуха практически не было. Поэтому там намного сложнее. Так что продолжаем работать. Фух, перебросали. Ну, думаю, где-то полтонны, может даже больше еще осталось. Поэтому, если не так быстро уголь привезут, как нам бы хотелось, протянем и не замерзнем от холода. Курочка почти готова, я выкладываю ее отдельно на тарелку, а в раскаленное масло добавляю все овощи. Овощи солю, перчу и добавляю лавровый лист. После закипания сверху выкладываю курицу. Также добавляю острый перец и чеснок. Наливаю немного воды, накрываю крышкой и готовлю еще минут 10-15. Немного уже умылся, чтобы не быть похожим на Гитлера. Вот. Сейчас пойду принимать душ, но хочу вместе с вами проверить, насколько у нас бак стоит в душе. Потому что некоторые писали, что очень сильно маленький, даже не хватит двоим покупаться. Ну вот, я приготовил 3 баклажки по 6 литров, ведро на 10 и поливальник на 10. И сейчас проверим, и наконец-то мы сами поймем, насколько вместимость у нас бака. Так, вначале баклажки. Так, 6. Давайте две баклажки.
3 баклажки сразу выльем, потому что они плохо стоят. Теперь поливальник тоже на 10 литров. Ну и ведро. Ну, думаю, как раз. Вот еще столько осталось. Как раз и ведро должно влезть. Да, прям под завязочку получилось. Ну что, 3 баклажки по 6 литров. Получается 18. И вот еще 2 по 10. 38 литров. Но я думаю, покупаться для двоих это больше, чем достаточно. Чем я сейчас и займусь. Курочка с овощами готова, накрываю на стол и зову Романа ужинать. Вкуснотища. Интересно. Всем советуем попробовать тоже такое блюдо. Быстро и недорого. Я себе крылышко. О, крылышко. Еще пока солнышко сохраняется, решили напилить эти дрова, которые остались от старого забора. Хоть они и не очень такие хорошие, но на растопку как раз нам пойдет. Иначе пойдет дождь, снег, они истлеют и уже ни на что не будут годиться. Поэтому сейчас напилим, потом нарубим и аккуратненько в дровничек сложим. В прошлом видео мы показали, как отделали одну из стен коридора декоративной плиткой, которую смастерили своими руками. Мы с вами советовались, что же делать со второй стеной, которая немного меньше. И большинство из вас посоветовали также отделать ее плиткой, как и первую стену. Мы тоже так решили сделать, поэтому я приступила к отделке стены такой же плиткой. Правда, в этот раз я уже клеила не на раствор церезит, а на жидкие гвозди. Этот процесс мне понравился больше, так как работа шла быстрее и, в отличие от церезита, не оставались серые пятна. К сожалению, к выпуску этого видео я не успела завершить всю работу, поэтому окончательный результат обязательно покажу в следующем видео. Напилили небольшую кучку, но теперь будем рубать, слаживать ведра и относить в угольник.
того года еще осталось немало дров, но мы напилим и еще будет больше. Все, что там осталось, да, мы допилим и здесь сложим. Как видите, еще вот клеенка. Для чего это? Все потому, что крыша здесь протекает, и дрова тогда начинают мокнуть, а зимой вообще они смерзаются, и ничего с ними не сделаешь. Приходится разламывать. Поэтому сегодня мы, наверное, еще полезем, посмотрим, что там на крыше. У нас есть старый шифер, который мы еще с душа снимали. Вот, и немного рубероида. Может, как раз успеем немножко перекрыть крышу. Ну а здесь я подвязываю желтые хризантемы. Они высокорослые, растут у нас давно. Я как-то привезла их с дачи моих родителей. Также в прошлом году я купила вот эту красную хризантему, она только прижилась и уже в этом году порадовала нас такими красивыми цветочками. И здесь я заметила, как Альфа сорвала кисточку винограда, села возле меня и посмотрите, с каким аппетитом она ее кушает. А эту хризантему в прошлом году подарила мне моя подруга, за что ей большое спасибо. Вы только посмотрите, какая выросла у нас красавица. У нас, когда появляется новый цветок, мы высаживаем его здесь, на этом месте. Если он хорошо принимается, мы потом ему ищем место. У нас много места, где можно посадить цветы, и пересаживаем. Сейчас, кстати, пойду на одно такое место. Вот здесь за домом, под сосной, мы вырастили желтые высокорослые хризантемы. И чтобы они не падали, мы тоже их сейчас подвяжем. Так, ну на самом деле здесь действительно печальная история. Видим, что на половине кухни, также угольника, лежит шифер, а на второй половине вообще ничего нет. Остатки вентиляционной шахтной трубы, какие-то железяки, остатки профиля, и больше ничего нет. Вот почему очень сильно протекает наша крыша на угольнике. Ну вот, это старый шифер. Некоторые такие, видим, обрезанные, обрубанные. Это мы сейчас в сторону уберем их. А сами выберем такие более-менее шиферины, штук 8-10. Думаю, должно хватить нам. Вот это такие узенькие. Вот. Ну, хоть он и сильно старый, ну, воду, думаю, должен держать. Интересно, что снизу вообще практически новый. Вот что значит советский шифер. Да? 30 лет пролежал.
А он еще готов к использованию. Вот эти ленты нам еще пригодятся. Мы будем хороший рубероид ими тоже прибивать, чтобы он никуда не делся. Поотрываю все, поглажу, а потом будем рубероид прибивать. Что, Викулечка? Нам позвонили, сейчас уголь везут. О, уголь сейчас привезут. Здорово. Сейчас иду. Все, дорогие друзья, сейчас нам привезут уголь, поэтому на этом наше видео будет заканчиваться. Мы будем встречать машину с углем. И хотели сказать спасибо, что вы всегда на нашем канале. Заходите еще, ставьте лайки и пишите свои хорошие комментарии. Всего доброго!